Всем доброго дня! Спасибо, что заглянули ко мне на канал. Кто заходит ко мне периодически на канал, знает, что я на огороде у себя на даче и также в домашних условиях очень люблю экспериментировать разные экзотические растения. В этом году нас перед Новым годом и после Нового года завезли в супермаркет личи, ягоды. И у них вот такая вот косточка, похожая на желудь. Вот коричневая, такая симпатичная, но она несъедобная, эта косточка. И я решила попробовать, будет ли она у нас расти. Замочила я 5 этих семечек. Вот они. Буквально они полежали у меня дней, наверное, 9-10. И смотрите, какие уже вот корешочки у них вот пролазит. Я в интернете смотрела, читала, что вермикулит там нужен, еще какой-то грунт. 5 штучек вот этих вот я замочила просто в обычной воде, добавила немножечко капель эпина, и вот они у меня проклюнулись. И теперь я хочу их посадить отдельно и посмотреть, как они будут дальше развиваться. Также у меня стоят, вот видите, замоченные из мандарин семечки, уже начинают проклевываться, и апельсин. Ну, это не новое, я думаю, что многие выращивают так. Вот они стоят также замоченные в водичке. Я беру вот такие вот молочные контейнеры, делаю здесь такой фитилек, вот как видите. Сюда буду наливать воды и опускать вот этот фитилек. А сюда я буду насыпать земли. Прежде чем насыпать земли, у меня остались от елки вот такие иголочки. Они будут и дезинфицировать нашу землю в этом горшочке, и будет хорошо расти. Я часто проделываю такое. Никогда елку не выбрасываем мы, а вот использую для растений своих. Грунт я взяла обычный для всех видов овощных, зеленых и цветочных культур, и также для рассады. Уже готовы. Землю мы не проливаем, так как у нас будет там проводник. Это вот наш вот этот фитилек. Он будет питать нашу косточку и будет промачивать нашу землю. Видите, как он расклюнулся уже. Вот он дал корешочек маленький. Мы не углубляем, а мы кладем просто и чуть-чуть вот придавим. Я высаживаю по 2 семечки. Потом, когда они начнут расти, я буду смотреть, какой из них лучше. И отсажу. Вот так вот пополам разрежу стаканчик и отсажу. Если они будут все развиваться хорошо, значит я пересажу в отдельные стаканчики или горшки побольше. Ничем я не прикрываю их. Накрываю, вот такие у меня есть чашечки. Я их вот так просто накрываю. И периодически я буду открывать днем и проветривать. Смотреть, как они будут развиваться. Но развитие это будет следующее видео. А сейчас я вам расскажу, что это за фрукт такой личи, где он растет. Посмотрите в моем ролике. И как я его кушаю, как я его чищу. Как выбрать и хранить личи? Цвет кожуры должен быть розовый или красный. Если только коричневый, плод сорвали давно. Если светло-желтый, это незрелая личи. Нужно выбирать без мятин и пятен. Плод должен быть упругим, но не мягким или твердым. Покупать не нужно, пустая трата будет денег. Он будет просто невкусный. Личи лучше, конечно, съесть за 1-2 дня после покупки. Чтобы сохранить его подольше, лучше, конечно, его очистить и заморозить. Как же его почистить? Можно снять пимпочку или сделать такой надрез и почистить, как яйцо. Еще и чистится вот кожурочка такая.
розовенькая. Вот. И как яйцо. Там большая косточка. Косточку удалить, она несъедобная. Вот такая косточка. Как скушать личи? Его много не съешь. Вкус все-таки специфический. Но можно, конечно, приготовить компот, желе, мусс. Очень хорошо помогает личи при кашле. Правильная личи упругая, розовая и ароматная. Мне напоминает запах такой вот розы.